Приветствую вас. Давайте посмотрим, что стучит, что гремит, что на пороге. У нас будет 3 варианта. Единичка, двойка и троечка. Также мы будем смотреть на Гарри Поттере подсказки. Начнем с единички. Единички, что стучит, что гремит, что на пороге. Подождите, кот, вот все стучит, что гремит, кот мне стучит в дверь. Жорик, заходи. Давай. Вперед. У вас быстрые изменения идут. На пороге у вас много дел, работы. Какие-то изменения, к которым нужно будет приспосабливаться. Это, знаете, мне такое ощущение, что у вас тут не будет времени отдыхать. У вас идут многозадачности, быстрота, какие-то перемены, изменения, дороги, путешествия. И под это все вам надо подстраиваться, хватать эту как бы удачу за хвост. Плюс это восьмерка. Восьмерка это еще у нас то, что повторяется. Возможно, вы в таком темпе живете, быстро, много задачности, много действуете, много предпринимаете усилий. И еще мне идет, что вас поддерживают высшие силы, вас любят высшие силы, потому что вы человек действий, потому что вы идете в эти... Не боитесь изменений, не боитесь рисков, не боитесь много действовать, что-то предпринимать для того, чтобы улучшить свою жизнь. Давайте еще посмотрим. Да. Тут у меня трудоголики, вы очень сильно любите то, что делаете. Я бы сказала, вам уже как-то скучновато в этом, потому что ваш режим скучная, монотонная, каждодневная работа, одно и то же, где вы стараетесь, много усилий прилагаете. Но вам как-то в этом уже скучновато, но вам показывают, что это ваша стезя, вам так и надо. Потому что через 8-й дом, это дом ресурсов, вам приходят возможности, деньги. Через ваше трудолюбие, через вашу быстроту, через вашу действенность. Возможно, вам и надоедает это, но так вы нарабатываете свою трудоспособность, свою дисциплинированность. Вы хороший специалист в чем-то. Вас поддерживают, вас любят. Что стучит, что гремит. Давайте еще посмотрим одной картой. У вас хорошее аналитическое мышление. Вы человек, который умеете договариваться с людьми. Умеете вести холодные переговоры, вы классные юристы, адвокаты, логики, математики, судьи. Вот вам по жизни ваша стезя работа, какие-то подписания договоров, и вы умеете договариваться с людьми, еще благодаря тому, что у вас, кстати, классно развита интуиция, обратите на это тоже внимание. Кроме того, что вы логик, у вас есть какая-то интуитивная часть, которую не нужно гасить, а нужно развивать, потому что вы умеете быть наблюдателем. Там, где все суетятся, вы сядете, будете наблюдать и в голове простраивать план, и просто смотреть, как труп врага будет проплывать по реке. Понимаете, о чем я? Это о том, что вы умеете выжидать. Вы умеете не спешить, вы умеете простраивать план, схему,
Там, где все суетятся, вы потихоньку, тихонечко, никому ничего не говоря, уже строите какую-то логическую цепочку, логический план и подписываете договора, договоренности какие-то, переговоры, которые идут в плюс вам. Поэтому я бы сказала, что у вас сейчас и период, и человек вы, который практичный, логичный, но в то же время и интуитивный. Умеете вы прислушиваться к себе, умеете быть холодным, отсекать то, что не надо вам, да, не брать дурного в голову. Но в то же время и умеете рисковать и быстро жить. А давайте посмотрим Гарри Поттер, что вам скажет. 8 плюс 8 – 16, и плюс 2 – 18. 18 страничка. Восемнадцатая страничка. Дорогой Гарри, Рон написал мне, как говорил по телефону с твоим дядей Верноном. Очень надеюсь, что ты еще жив. Я сейчас во Франции и не знала, как отправить тебе посылку. Что если вскроют на таможне, но тут вдруг появилась Хедвига. По-моему, ей очень хотелось, чтобы ты наконец-то что-то получил ко дню рождения. Я заказала подарок по совиной почте. Увидела рекламу в Оракуле, мне его сюда доставляют. Приятно быть в курсе событий колдовского мира. Видел неделю назад фотографии Рона и его родных. Наверняка он сейчас узнает много нового. Много нового. Мне даже завидно. Древние египетские жрецы владели удивительными секретами. Понимаете, о чем это? О том, что идет какая-то посылка. А посылка о том, что колдовской мир у вас есть. Вот эти интуиция и способности, где вы умеете благодаря своей интуиции и логике налаживать связи. Древнеегипетские жрецы владели удивительными секретами, что у вас есть какая-то часть такая секретная, интуитивная, мистическая, и вам надо ее прислушиваться. Тут еще идет что-то, видишь, очень надеюсь, что ты еще жив. Я сейчас во Франции и хотела отправить тебе посылку. Что-то связано еще с другими странами, с какими-то таможнями и посылками. Поэтому вот такое вам послание. Кто понял, тот понял. Кто не понял, возможно, мне не надо. Давайте троечки. Что стучит, что гремит, что на пороге. Десятка жезлов. Ну, вам надо обратить внимание на опорно-двигательный аппарат. Вам надо обратить внимание на какую-то тяжесть в вашем теле, которая давно сидит. Возможно, вам надо обратить внимание на массажи, на какой-то блок, на какое-то давнее хроническое заболевание. То, что хочет уже освободиться, но вы пока его держите. Мне тут идет, как, знаете, когда какой-то груз каких-то событий, груз, который вы на себя набрали, груз, который вам мешает. От чего-то надо освобождаться, что-то надо смотреть во что-то. Может, у вас какой-то расфокус, а может вы... Мне тут идет как тело и опорно-двигательный аппарат. Десятка – это еще дом завершений, достижений, карьерной лестницы, госструктур, госучреждений. Что-то как тяжесть какая. Давайте посмотрим еще, что стучит, что гремит, что на пороге.
Вы показывает еще, знаете, вы очень человек такой интуитивный сами по себе. У вас хорошо развита интуиция, вам очень важно любить, отдавать эту любовь, наполненность другим людям. Ваш весь ресурс — это вот хорошая мама, хорошая жена, эмпатичность. Вы эту любовь хотите всем отдавать, а вам говорят сейчас как бы на тело надо обратить внимание, на ваш груз, опорно-двигательный аппарат. Или у вас есть поддержка от какой-то женщины, девушки, которой нужно было бы обратиться. А возможно, вам надо сейчас обратить больше внимания на чувственную сферу. Размораживать что-то, что-то скрывать больше по части эмоций. Да, это может быть связано также с какой-то вашей болезнью. Какая-то, как у вас есть болезнь, стресс какой-то, социальное давление может быть. А что за болезнь, что за стресс? Двойка, кубковая, пентаклей. Может быть, знаете, у вас какие-то эмоциональные качели или какая-то ситуация неопределенности. Может, вы сейчас ищете каких-то специалистов, не можете определиться. Я бы сказала так, что вам надо обратить что-то на здоровье внимание. Вам что-то надо покопать, что с здоровьем, опорно-двигательным аппаратом, страхами. Очень много страхов надо разбирать. Может, это связано быть с каким-то мужчиной, который практичный такой, знаете, вот прижимистый. Или вы больше какой-то человек такой практичный. А вам вот надо больше в чувственные аспекты идти. Но у вас есть поддержка. Все равно у вас есть поддержка. Вот то, что я вижу, что у вас какой-то период, возможно, болезненный, какие-то болезни, недомогания. Вам, понимаете, надо больше быть женственной сейчас, потому что у вас много обязанностей, может быть. Они вас прибивают. Но мне нравится, что поддержка у вас есть. И что вы будете искать выход. Давайте последняя карта для вас, как итог, исход. Двоечки. Что тут еще у вас? Да, у вас тут идет все-таки... Найдете вы выход. У вас как появится новая энергия какая-то. Новый импульс. И вот тут бы нужно бы уже начинать. Если есть какой-то перегруз, проблемы с телом, начинайте искать специалистов. Начинайте двигаться, начинайте что-то делать со своим телом, начинайте какие-то новые проекты. Тут надо какие-то растормошить вашу энергию немножко. Давайте посмотрим, что вам Гарри Поттер скажет. 10 плюс 9, 19. 20, 21 и 6, 27. 27 страница. С электронным роботом для Дудли и коробкой собачьего корма для Гарри. Последний ее приезд за год до того, как Гарри поступил в Хогвартс,
Он нечаянно наступил на хвост любимой тетиной собаки. Рва Клер загнал Гарри на древо в саду, и тетя Марджи, оказывалась, отозвалась пса до самой ночи. Отказывалась отозвать пса до самой ночи. Вспоминание об этом веселило Дудли до слез по сей день. «Марджи пробудет неделю», — рыкнул дядя Вернон. И раз уж мы затронули эту тему, он угрожающе наставил на Гарри жирный палец. «До ее приезда нам нужно кое-что обсудить». Тут какой-то приезд кого-то или чего-то идет к вам, да? Показывает, что... И еще вот видите, какие-то воспоминания. Воспоминания до слез. Какой-то приезд, воспоминания и какое-то... Вот тут мне идет как какие-то, возможно, вам надо обратить внимание на какие-то воспоминания. Вы куда-то ездили, куда-то приезжали, уезжали. Или кто-то к вам будет приезжать, вам надо обсудить, как принимать гостей. Что-то такое. Каждый для себя услышит то, что ему надо. Переходим к троечкам. Троечки, что стучит, что гремит, что на пороге. У вас сейчас идут хорошие коммуникации. У вас идут сейчас... Возможно, вы хорошо сейчас зарабатываете, стоите на ногах. Это деньги. Это хорошие специалисты, к которым вы обращаетесь. Это материя. Поддержка каких-то людей. Что стучит, что гремит, что на пороге. Ну, у вас сейчас идет период, когда вы очень много, как будто бы желаете, мечтаете. Но и, в принципе, вы воплощаете это через людей, через окружение. Возможно, вы обращаетесь с помощью к каким-то специалистам, которые вас поддерживают, которые вас чему-то направляют, учат. Какие-то у вас ситуации решаются, семейные или ситуации с вашими мечтами. Что стучит, что гремит, что на пороге. Очень много коммуникаций. Правильных коммуникаций, правильных специалистов, людей. И вы в этом всем как бы строите свои какие-то планы. Планы денежного спектра, планы также спектра действий каких-то, что-то планируете. Давайте еще посмотрим, что стучит, что гремит, что на пороге. Ну, вы довольны на сегодняшний день своей работой. Как-то сердце у вас тут открывается. Открывается сердце. Возможно, вы работаете из дому. Или идет какая-то наполненность, что-то связано с домом, с семьей, с вашими мечтами. И возле вас какие-то специалисты, профессионалы, люди, которые вас в этом поддерживают, с которыми вы идете. Такой период, в принципе, мне нравится. Вы умеете налаживать коммуникации, вы умеете строить какие-то планы, выбирать правильных специалистов. Давайте последнюю карту для вас.
Ну, тут... О чем это? Давайте еще. Да, партнерства, в которых вы договариваетесь, в которых вы... Тут больше карьера, деньги, партнерство. Вот так мне идет. И вы с людьми договариваетесь о чем-то, о деньгах, о ваших мечтах каких-то. Тут есть люди, которые уже как бы к этому пришли, чего-то добились. Знаете, еще показывает, что вы, возможно, ждете сейчас период, когда вы вот это уже что-то сделали и ждете, пока будет вам что-то приносить плоды. Плоды в денежной сфере, плоды в каких-то проектах, плоды через каких-то людей. Но пока показывает, что эти плоды будут, но не такие, как вы рассчитывали. И придется все равно на что-то тратиться. Давайте посмотрим вам Гарри Поттер. 3 плюс 3, 6, 10, 16. 16 плюс 6. 22, 22 плюс 7, 29 и 2, 31. 31 страница, Гарри Поттер. «Хедвига», мрачно сказал он, тебе придется убраться отсюда на неделю. Лети с Эролом, Рон за тобой присмотрит. Я напишу ему и все объясню. И не смотри на меня так. Большие янтарные глаза Хедвиги глядели с укором. Я не виноват. Иначе меня не пустят в Хогсмед с Роном и Гермионой. Видите, как много людей. Рон, Гермион, Хорнс, Хедвига. Через 10 минут Эрол и Хедвига с запиской к Рону на лапке вылетели из окна и скрылись из виду. В глубоком унынии Гарри убрал клетку в шкаф. Однако у него практически не осталось времени на размышления о своей печальной судьбе. Прошло всего ничего, а снизу уже вопила тетя Петуния, велела Гарри спуститься и встречать гостю. То есть, видите, у вас очень много людей. Хедвига, Рон, там какие-то люди. И даже когда вы остаетесь одни, у вас нету там времени на размышления, а сразу начинаете как-то действовать и что-то делать. Такой период интересный. А давайте еще посчитаем. Тут у нас сколько? 3 плюс 3, 6, плюс 10, 16. 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 31. 3 плюс 1, 4. Четверка это такая, это больше у вас вышел как стабильность. Период такой радости, возможно, достижений, праздник от результата. Какие-то собираете плоды. Неплохо, троечки, мне нравится.